Диетологи не случайно настоятельно рекомендуют включать в ежедневный рацион питания не менее 20 грамм пищевых волокон. А это целых 15 порций салата из овощей. Пищевые волокна необходимы для поддержания оптимального функционирования пищеварительной системы. Но современный рацион содержит много рафинированных обработанных продуктов, в которых количество пищевых волокон минимально. Их ежедневный дефицит может повлиять на замедление насыщения и, как следствие, приводить к перееданию и избыточному весу. А вы уверены, что употребляете достаточное количество пищевых волокон каждый день? Компания Herbalife, эксперт в области сбалансированного питания, представляет овсяно-яблочный напиток, в составе которого 100% натуральный комплекс пищевых волокон, необходимых для ежедневной поддержки пищеварительной системы. Всего одна порция овсяно-яблочного напитка обеспечивает 25% суточной потребности в пищевых волокнах. Овсяно-яблочный напиток содержит растворимые и нерастворимые пищевые волокна в оптимальном сочетании. Именно таком, как рекомендуют диетологи. Нерастворимые пищевые волокна способствуют поддержанию функции естественного очищения организма. Растворимые – росту и жизнедеятельности полезной микрофлоры кишечника. В одной порции овсяно-яблочного напитка менее 15 килокалорий, что особенно важно для тех, кто стремится контролировать свой вес. Напиток обладает нежным яблочным вкусом. Овсяно-яблочный напиток идеально подходит для использования в качестве самостоятельного напитка во время завтрака, а также его можно добавлять в коктейль «Формула-1» или напиток на основе алоэ. А в одной упаковке содержится 30 порций. Сделайте овсяно-яблочный напиток частью вашего сбалансированного завтрака, и вы с самого утра можете быть уверены, что поддерживаете оптимальное функционирование пищеварительной системы. Диетологи не случайно настоятельно рекомендуют включать в ежедневный рацион питания не менее 20 грамм пищевых волокон. А это целых 15 порций салата из овощей. Пищевые волокна необходимы для поддержания оптимального функционирования пищеварительной системы. Но современный рацион содержит много рафинированных обработанных продуктов, в которых количество пищевых волокон минимально. Их ежедневный дефицит может повлиять на замедление насыщения и, как следствие, приводить к перееданию и избыточному весу. А вы уверены, что употребляете достаточное количество пищевых волокон каждый день? Компания Herbalife, эксперт в области сбалансированного питания, представляет овсяно-яблочный напиток, в составе которого 100% натуральный комплекс пищевых волокон, необходимых для ежедневной поддержки пищеварительной системы. Всего одна порция овсяно-яблочного напитка обеспечивает 25% суточной потребности в пищевых волокнах. Овсяно-яблочный напиток содержит растворимые и нерастворимые пищевые волокна в оптимальном сочетании. Именно таком, как рекомендуют диетологи. Нерастворимые пищевые волокна способствуют поддержанию функции естественного очищения организма. Растворимые – росту и жизнедеятельности полезной микрофлоры кишечника. В одной порции овсяно-яблочного напитка менее 15 килокалорий, что особенно важно для тех, кто стремится контролировать свой вес. Напиток обладает нежным яблочным вкусом. Овсяно-яблочный напиток идеально подходит для использования в качестве самостоятельного напитка во время завтрака, а также его можно добавлять в коктейль «Формула-1» или напиток на основе алоэ. А в одной упаковке содержится 30 порций. Сделайте овсяно-яблочный напиток частью вашего сбалансированного завтрака, и вы с самого утра можете быть уверены, что поддерживаете оптимальное функционирование пищеварительной системы.